Сейчас мы монтируем на заводе железобетонных конструкций вот такие модули. Устанавливаем их в цех, сейчас перевозим на трали. В итоге их у нас 15 штук, от 17 до 24 тонн. Потом перейдем в цех, покажем вам, как это все выглядит внутри. Новое итальянское оборудование. чуть замерз, тут вот, расчищали. Долго стояло все на улице. На Киеве намело нормально снега. Расчищали рельсовый путь даже. Замело сильно.